вами обменяться мнением. А для деятельности органов самоорганизации – важный вопрос. Здесь вопрос в том, а какие вопросы нам надо решать? Ничего еще проще. Нет, у меня еще сегодня не при голосе, но тем не менее я постараюсь, чтобы вы услышали. Как условия, о которых уже было сказано, когда законодательство не наше, когда внимания не хватает, когда люди недостаточно активны, а мы хорошо знаем с присутствующими здесь руководителями департаментов, что в последнее время количество общественных и благотворительных организаций, желающих вот так подставлять плечо и тянуть на себе эту тяжелую лямку, уменьшилось значительно. По моим подсчетам раз в 5, если не в 10. И как мы в этих условиях предъявить что-то людям, которые все-таки ждут от нас, как от последней надежды. И вот э, мне кажется, что здесь есть людям поделиться именно этим опытом, как в условиях. Когда ничего нельзя сделать, можно что-то сделать и добиться результата. Вот какая концепция. Решение, которое я призываю вас, друзья. Мы провели исследование с вашей помощью. Мы направили во всем нашим ресурсным центрам, нашим партнерам предложение рассказать об интересном опыте самоорганизации и вообще участии общественности в решении, то ли вместе с властью, то ли отдельно от власти, вопросов социальной поддержки населения. И мы благодарны многим из вас кто отнесся к этой идее творчески, ответственно, прислали нам материал. Вот в этом сборничке материалов, которые мы вам раздали, собраны, ну, можно так сказать, кращей практики, ужасти организованной громадскости, вырешения социальных проблем наших мешканцев. Так мы называем. И вы будете иметь возможность познакомиться и с опытом и Луганской, и Луганской, Луганской области, и Снежного, с Винницей, Луцком, Закарпатьем. То есть география достаточно широка. И мы даже больше чем уверены, что даже не десятая часть всего этого, что сегодня есть, попала в наш сборник. Но это вам просто намек на то, что вы можете попытаться заимствовать чей-то опыт, или попытаться не делать чужих ошибок. Мы проанализировали нормативную базу, на которой сегодня общественность может участвовать в решении проблем социальной помощи населения. Был Тегибко, при нем переработали и неплохо, ну, вроде бы неплохо приняли постанову, которая регулирует деятельность территориальных центров социальной поддержки одиноких, непроцездатных проводят. Даже расширили возможности этих центров, чуть ли не предоставим возможность заниматься хозяйственной деятельностью, оказывать платные услуги. Допустим, если человек по каким-то причинам нуждается в помощи, но не является одиноким. Но с другой стороны, мы посмотрели на то, что продекларированные возможности участия органов самоорганизации, в частности, в Конституции, в законе об органах самоорганизации населения, там 8 пункт 14 статьи и так далее. Это, ну, хорошие, неплохие декларации. И опять не хватает чего? Кроме желания. И кроме желания не хватает механизмов реализации этих хороших пунктов. Мы решили проверить, а как обстоят дела на местном уровне, на примере какого-то города. Ну и так получилось, что этим городом взяли Одессу. Но зачем нам ехать в Херсон, когда в Херсоне есть Лариса Владимировна и другие наши коллеги, которые и там сами посмотрят и разберутся до, до корня дойдут и даже глубже. Так вот мы э, пришли к выводу, что... Городские программы хорошие. Положение в департаменте хорошее, Положение в наблюдательном э, наглядовой ради, которая распределяет э, ресурсы при э, управлении департаментов, тоже хорошее. Но есть маленькие нюансы. Программы социальной помощи направлены на удовлетворение преимущества физиологических потребностей людей и интересов. Да, это важно. Без этого нельзя жить без пищи, без воды, без жилья, без лекарств. Но только ли небом единым сегодня жив человек? А если мы берем людей старшего возраста, людей, которые уже оказались на пенсии или в силу разных обстоятельств остались одинокими в этой жизни, то у них проблемы возникают не только питания. Проблема одиночества. 88,5% пожилых людей недовольны своей жизнью, в первую очередь потому, что они одиноки, они никому не нужны, они не могут реализовать накопленный своей жизни свой жизненный потенциал. Не говоря уже о том, что идеалы, которым они служили всю свою жизнь, оказались то ли неправильными, то ли непонятыми. В результате эти люди чувствуют себя, бывает, одинокими среди людей, среди близких родственников. И таких пожилых людей очень и очень много. 57% пожилых людей, которых мы опрашиваем, опрашиваем не мы всех по не просто выборочные, считают, что главная проблема – это дефицит общения с единомышленниками, дефицит нормальных человеческих отношений. И вот скажите мне, пожалуйста, какая сегодня служба? Ну, занимается непосредственно этими вопросами. Ей дай Бог обойти всех, кто нуждается на данном обслуживании, кто ходит и требует эту материальную помощь. Больше того, часто бывает так, что за материальной помощью обращаются люди, у которых есть близкие родственники, формально не одинокие, которые, близкие родственники, которые имеют, не, они не, они не трудоспособные, Таким образом, нет оснований оказывать материальную помощь человеку не одинокому. А мы хорошо знаем, какие у вас бывают близкие родственники трудоспособные. Если это дочь с двумя детьми, без мужа, не работающая, которые вчетвером живут на пенсии этой несчастной мамы, когда это сын нерадивый, пьяница-алкоголик, забирает у матери последнюю копейку и в результате получается, что есть рядом люди, которые испытывают тяжелейшие страдания, и вроде как получается в государстве и помощи Есть еще момент. Например, в последнее время много денег относительно много выделяется через материальную помощь людям, нуждающимся в ней. Начиная от оплаты коммунальных услуг, операция, лекарства и просто на жизнь. Выделяется определенная сумма денег, допустим, 3 миллиона из городского бюджета. И вот поступают предложения заявки от людей, которые нуждаются в крайне больших расходах средств на операцию, на пожар, там еще, еще, еще. В результате, идя навстречу, скажем, действительно потребностям этих людей. И выделяется достаточно большой суд 30-40 тысяч гривен. Ну так, в общем-то, немало. 100 человек охватывают всю эту сумму. А 3,5 тысячи остаются без сил. Потому что объем этих средств ограничен. И обращаемся к департаменту. Ребята, как там, где, где тут как бы, такая справедливость социальная? Говорит, а у нас нет сегодня оснований отказать. Если там приняли решение, то мы вынуждены давать. Ну а те, кто не успел, то уже действительно опоздал. То есть получается, что сегодня недостаточно четко прописаны процедуры выявления нуждающихся по факту, а не только по каким-то формальным признакам. Недостаточно четко прописаны процедуры взаимодействия служб социальной помощи с теми же службами здравоохранения, жилищно-коммунального хозяйства, которые должны обследовать там условия жизни и часто очень нуждается в неотложном ремонте какой-то жилье людей. Это службы по делам семьи молодежи и так далее. То есть на сегодняшний день та же социальная служба брошена на произвол судьбы. И начиная от празднования 9 мая, так скажем, организации городских праздников и заканчивая уходом за прикованными к постели людьми. Вот эти все проблемы, которые мы выяснили, выявили в результате исследования, привели нас к необходимости о том, что мы все-таки должны каким-то образом, если не вмешаться, то помочь нашим службам быть более эффективными, а нашим людям быть более защищенными. И вот в этих условиях мы с руководителем нашего департамента, Елена Петровна Китайская, она здесь. Мы ей очень благодарны за то, что она проявила Женское мужество, настоящее женское мужество. Не побоялось проникновения наших исследовательских, исследовательского внимания во все документы. Обращались мы с, с опросами к ветеранам, которые кричали, ругались, хаяли всех и вся и писали только негативные оценки обо всем, что их не спрашиваем. Ну, в результате мы, конечно, получили какой-то результат, хотя вынуждены были его комментировать, что вот некоторые оценки наших представителей, потребителей социальной помощи, они несколько не объективны. Потому что, как у нас говорят в Одессе, они немножко не в курсе дела. Те ветераны, которые получают свои 4-5 тысяч пенсий, и у них там все в порядке, они э, не очень задумываются о том, как вообще в целом организована система социальной помощи. Я вам говорю о таких общих вещах, потому что детали всех этих нюансов вы можете прочитать в нашем вот, в вашем общем материале. Э, Здесь проанализировано и нынешнее законодательство, и бюджетный кодекс, кстати, в котором даже нет такого понятия, как э, выделение средств на э, содействие активному долголетию людей пожилого возраста. А мы считаем, что начиная с 60 лет главное внимание государства к человеку, кроме здоровья, должно быть приковано к тому, чтобы люди чувствовали себя людьми в этом возрасте. То есть не только физическое, но и психологически. Конечно, психологическая, интеллектуальная, система клубов, система учебы, поездки по городам. И вы скажите, есть дети, которые нигде никогда не бывают, есть села заброшенные. Дети э, не имеют возможности выехать за пределы своей там околицы, ну пусть район. Есть у нас предприниматели, транспортные предприятия, которые могут повезти в Белгород-Днестровский, показать историю родного края, тот же Гопри, там, и так далее, заповедник, Нова. Я имею в виду, что это нужно детям. А есть люди, которые всю жизнь проработали, всю жизнь прогорбались на своих участках, на своих э, предприятиях, и не видели этого света почему бы им не создать условия а на них не обратить внимания Я понимаю, эти, пожилые люди это достояние, это цвет нации к ним отношения как к не... они стараются им сократить рабочий день все что хотите, пожалуйста бесплатные поездки туда, экскурсии я понимаю, государство бедное но мне кажется, что здесь дело не только в отсутствии средств у нас три главных дефицита, друзья это отсутствие желания отсутствие знаний и отсутствие совести вот э, если мы с этими дефицитами не справимся то я боюсь что никаких денег ни для чего нам не хватит что мы предлагаем друзья? мы во первых не просто предлагаем мы очень э, активно продолжаем работу после закрытия нашего исследования заместитель городского головы изучил материалы сказал так ребята ну, это же это стоит да? давайте мы создали рабочую группу вносили необходимые поправки в действующее положение Действующую программу, одну, вторую, третью, добавили в программу социальной помощи разделом, связанным с содействием активному долголетию. И я бы очень хотел, Ирина Петровна, чтобы то, что мы с вами планируем, все-таки удалось э, осуществить. Ну, насколько это будет возможно, может быть, вы сами расскажете все выступлении. А я хотел бы, друзья, вот о чем э, предложить вам. Значит, в резолюция в нашей конференции. Мы э, детально... Не останавливаться на нюансах всего того, что необходимо сегодня изменить. К большому сожалению, Министерство социальной политики, мы пытались включить его в этот интересный процесс. Они пока что не очень видят нас в этом процессе. С другой стороны, я знаю, что не очень видят себя в этом процессе и многие органы самоорганизации населения. Тут э, есть, конечно, о чем рассказать многие из вас, друзья, но мне кажется, что все-таки эту функцию социальную органы самоорганизации, пока недостаточно освоили. Недостаточно освоили. силу разных ключей.